рад вас всех видеть, хотя я вас не знаю почти ну, большую часть вас, но я рад, что вы сюда пришли, потому что я э, ну, тоже каждый пастор хочет, чтобы люди приходили в церковь, и это, э, как говорится, не от меня или не от Валерия Павловича, это Бог вложил в наше сердце вот это желание. И ради этого, собственно, мы здесь собираемся, потому что самое главное это вы. Я очень тронут был вот этим свидетельством. У нас это в конце служения, у вас в начале, и мне это понравилось. И каждое свидетельство это что-то пережитое с Богом. Вот сестричка рассказывала о том, что Бог исцелил ее от астмы. И может кому-то, кто не болел астмой, как бы, но ну, это не так трогательно. Но у нас была племянница, ну, она есть племянница моя и у нее была точно такая же проблема. И вот эти все, ну, все, что вы рассказывали, это слово в слово вот это было. И когда это случилось с тобой, знаете, то тогда это как-то, ну, действенно. И поэтому каждый пришедший дорог Богу. Потому что Бог отдал за нас жизнь, за каждого из нас провелась божественная кровь для нашего прощения. И Бог ожидает здесь каждого из нас. И чем больше мы сюда приходим, чем больше Бог делает в нашей жизни, тем больше мы понимаем, послушайте, что я сейчас скажу, что тех, кого нет здесь, Он еще больше ожидает. Тех, кто не смог сюда прийти по каким-то причинам, Он еще больше здесь ожидает когда мы понимаем, чувствуем, что, что, мы имеем, к чему мы имеем доступ, к кому мы имеем доступ. И люди, которые вот сегодня, они идут там по этой Антоновича, Парковской, они даже сами не знают, куда они идут. И мы понимаем, что их Бог здесь ожидает, что вот им сюда, вот в эти ворота, да, но они почему-то идут вперед. Но мы пришли сюда. Почему мы пришли сюда? Потому что мы в этом нуждаемся. Так же, да? Мы идем туда, где мы восполняем наши нужды. Мы приходим туда, где что-то получаем. И каждый, кто пришел, он нуждается. И основная нужда наша, основная наша потребность – это покой. Наши души нуждаются в этом, чтобы успокоиться. И ключевой стих вот того, о чем я хочу сегодня говорить, это Евангелие от Матфея, 11 глава, 28 стих. Иисус говорит, придите ко мне все труждающиеся, обремененные, и я успокою вас. Это очень большая тема, я постараюсь ее... Ну, я скажу только главное, я ну, хочу сказать вдохновение, ободрить нас, идти дальше, доверять Богу дальше. Для чего вот Валерий Павлович эти свидетельства э, ну, призывает, чтобы люди говорили? Чтобы ободрить нас, чтобы вдохновить, что Бог живой, что Он не умер, что Он вчера, сегодня и веке тот же, и Он также любит и благословляет нас. И Иисус говорит такие слова, придите ко мне все труждающиеся и обремененные. И слово покой, оно как бы, ну, это большое слово. Вот когда мы получаем жизнь вечную, мы получаем покой. Мы имеем уверенность, что мы с Богом на небесах. Вот сестричка говорила, что она уже спокойна, потому что она уже не боится. Ей задали вопрос, а она не боится. Покой, когда мы имеем веру, это тоже покой. Прийти в землю, то есть получить то, что мы получили от Бога. Мы, у нас есть церковь, у нас, мы пришли сюда, да, здесь могут помолиться, ты можешь пообщаться с кем-то, принести какую-то пользу, ты тоже получаешь покой. Когда ты живешь в мире, твоя жизнь она не имеет ни смысла, ни плода, и ты трудишься, несешься куда-то. А потом, когда ты приходишь сюда, ты получаешь жизнь вечную, и ты получаешь новых людей, образ жизни другой, и ты тоже какой-то покой получаешь. Покой дает нам смирение и кротость. И покой это потребность наших душ человеческих. Как для тела, кислород, вода, хлеб, так для человеческой души это потребность, это успокоиться, покой. И это заповедь Божия. У нас, знаете, как привыкли людям, ну, черный юмор такой, умер, успокоился. Это значит, что всю жизнь не имел покоя, всю жизнь несся куда-то, всю жизнь что-то где-то бежал куда-то. И смотрите, Описание говорит, что Авраам, он умер насыщенными днями. Ну ладно, Авраам, у него все было, там, ну не о чем говорить. Жена послушная, там, рабы, овцы, с ним, как бы, Бог с ним все время рядом был, это понятно. Но смотрите, Давид, насыщенный жизнью, богатством и славой в покое. Представляете, ну уже кому не хватало покоя, как это Давиду, наверное. Он все время носился по горам, искал каких-то там, воевал с кем-то, там люди, которые рядом с ним, они были вечно недовольны. И написано, что он имел покой. И это другой покой. Это покой, в который нам нужно войти. И Иисус говорит, научитесь от Меня. И дальше Он говорит, включи, пусть будет, включи следующий стих. А вот, возьмите иго да, мою на себя, и научитесь от Меня, ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим. Он говорит о каком-то другом покое. Он говорит о том, что нужно научиться выйти из Египта, Израиль успокоился от рабства, да? Они вышли из Египта, вошли в землю обетованную, и они успокоились от рабства. Но им необходимо было еще войти в землю обетованную. И самое главное, научиться жить там. Потому что послание к евреям говорит, что если бы Иисус Навин доставил им покой, то не было бы нужды говорить о другом покое, да? Потому что сам по себе вход в землю обетованную он не обеспечивает нам покой. Если мы, мы только приняли вот спасение, приняли жизнь вечную, и это сделало нас Божьими в сущности, это воссоздало нас от разрушения грехом, то тогда мы были бы, ну, все было бы хорошо. Но смотрите, мы входим в землю обетованную, входим в Царство Божье, но нам еще необходимо научиться жить в этом Царстве, жить по законам этого Царства, жить по принципам этого Царства, по порядку этого Царства. И Иисус говорит, что если вы возьмете иго мое на себя и научитесь, то найдете покой душам вашим. Нам необходимо войти в землю обетованную, в землю Божьих обетований. Если для Израиля это была земля обетованная, в которую им нужно было войти, им была обещана эта земля, им нужно было войти, то для нас это земля Божьих обетований. Мы туда уже входим через веру Иисуса Христа, когда принимаем жизнь вечную. И все обетования, они есть для нас, но нам нужно научиться жить в этих обетованиях. Научиться жить. Тогда только полнота Божьих обетований она будет действовать в нашей жизни, когда мы научимся жить в земле Божьих обетований. Иначе Божьи обетования не смогут работать в нашей жизни, как бы мы их не провозглашали и как бы мы их сами себе не внушали. Почему в моей жизни нет того, что обещано? Или не так, как обещано? В ком проблема? В Боге или во мне? Бог хочет, и я хочу. Что-то не так. И Иисус говорит, возьмите и научитесь. Вот, Иисус, да, э, ну, когда Израиль вышел из пустыни, да, они вошли, вышел из э, Египта, они вошли в пустыню. И Бог их призывает быть Его народом. И сразу, ну, Он говорит им о Себе, Он дает им свидетельство, что Он есть, и Он дает им заповеди, И Он предлагает им взаимоотношения. Он говорит, вот мои заповеди, вот я Бог, а вот вы. Хотите, ну, Давайте заключим завет, я буду вашим Богом, вы будете моим народом. Но все это работает только по вот этим заповедям. Если вот этот принцип есть, тогда все это работает. Но не на ваших условиях, на моих условиях. И он не заставлял их это делать. Они сами согласились и заключили этот завет. И они вышли из Египта. Но в чем была проблема? Египет остался в них. Принципы вот этой жизни в Египте, они остались в них. И э, точно так же этот принцип жи жизни в мир мире греха, он живет еще и в нас. И если Бог не вытесняет, не переучивает нас, то вот этот образ мышления, образ жизни, он остается в нас. И мы, получается, такой как бы конфуз. Мы входим в Царство Божье, а сущность остается еще так. Я не говорю о чем-то плохом, о грехе, который в нас, я говорю об образе мышления. Но. Грех трудился над человеком 6 тысяч лет. Грех разрушал мою жизнь 6 тысяч лет. И когда я прихожу и получаю прощение грехов и жизни вечную, образ моего мышления остается тот же еще пока. Когда я вошел в царство, я не становлюсь сразу другим человеком. Я не изменяюсь сразу. Те страхи, которые были, они у меня есть. Те, та реакция, которая была, она у меня есть. Те взгляды, которые у меня были, они еще остаются внутри меня. Мне нужно вот, ну, перепрошить, как говорят электронщики. И вот этот образ мышления, который у меня есть, я скажу сейчас такое слово, объясню его значение, он деструктивный для жизни в Царстве Божьем. То есть, войдя в Царство Божье, войдя в землю Божьих обетований, получив прощение грехов и получив Божью, вот эту, ну, все, что Бог нам предлагает, я остаюсь в сущности еще таким, что вот мой образ жизни, мои реакции, мое мышление, оно разрушает все то, что хочет сделать Бог. Оно противно, оно нарушает вот все, что Бог хочет дать, а я разрушаю это. И если не изменить этого во мне, то я сам буду разрушать все, что будет Бог созидать для меня. Я буду врагом Богу. И однажды он просто перестанет созидать. И вот это иго, вот вы знаете, да, что такое иго? Я не знаю, вы уже слышали, да, эту историю. Ярмо, иго. Ну, раньше не было тракторов, раньше вот это пахали валами и чтобы волк двигался в нужном направлении вот это две палки продольные и три поперечные туда вставлялись две головы вола и он ехал туда куда нужно хозяину и вот эта одна вот эта штука одна была занята волом мощным, таким опытным, знаете грамотным, а во вторую вставляли менее такого э, ну один полный, один послушный, знаете и э, двигаются они в нужном направлении и э, вот эта книга мы, как у нас ассоциация, иго, время, там, ярмо, это что-то плохое, да, мы понимаем. Но на, ну, на самом деле, вот Иисус говорит, вот эта вот штука, вот я тебе предлагаю, займи свое место вот там. Вот я здесь в, в одной в этой штуке, и ты в, ну, в одной в этой штуке. И я, ну, буду двигать это все. Я буду направлять, я буду, э, ну, в, этой, в этом, э, вот это, включи, пожалуйста, еще раз, Матфея 11 главу. Я займусь твоей жизнью, плотную. Я буду направлять тебя, ты будешь идти рядом со мной. И когда ты будешь в, это, в этом том, что я тебе говорю, тебе будет легко. Тебе не будет тяжело. Это будет намного проще. Потому что Иисус пашет мой участок земли. Не свой, а мой. И Он э, трудится для меня. Он везет ношу мою, а не свою. Он занимается вот в этом ерме, мною. И он не помощник в моих планах, он Господь, ведущий меня. Не я его, а он меня. И он пасет меня, а не я его. И э, все созданное Богом, оно имеет порядок. И материальный мир, и духовный, и в нашей жизни тоже должен быть порядок Божий. Для нас же самих. Если он есть в семье, в обществе, в человеке, тогда Божья защита работает. И обетование имеет силу. кто сегодня говорил про Божью защиту. И Иисус говорит, хорошо, что вы называете меня Господом, но почему вы заповеди мои и не исполняете? Почему вы постоянно не пребываете в том, в чем я вас направляю? Вот почему в нашей жизни нет того, что обещано Богом. Или есть, но не в полной мере. Мы видим, Бог как бы присутствует в нашей жизни, но оно не так, как оно могло бы быть. Мы знаем, как должно быть. Или, например, вот кто-то свидетельствует больше, ярче, там, что в его жизни там то-то делается, а в чьей-то жизни нет такого. И поэтому это очень важно, чтобы наша жизнь была приведена в порядок. И есть некоторые сферы нашей жизни, о которых мы даже не подозреваем, что они не в порядке, и Бог хочет их привести в порядок для нас, но нам необходимо впустить Его Господом в нашу жизнь. Почему Бог отвечает не на все наши молитвы? Почему Он реагирует не на все наши просьбы и восполняет не все наши нужды? Может, я сейчас так, знаете, ну, как бы... Такой неожиданный поворот. Вот из Икиля 14 главу. Включи, пожалуйста. 14.2. В истории. Ага. И было ко мне слово Господне, он говорит. И третий стих включи. Сын человеческий, люди сии допустили идолов своих в сердце свое, и поставили соблазн, и честь перед лицом своим. Могу ли я отвечать им? Видите, История говорит о том, что есть какие-то моменты, которые ну, по нашей инициативе останавливают движение Божье, останавливают ответы на наши молитвы. И, знаете, вот Иисус говорит э, в Евангелии от Луки параллельные вещи, Он говорит, кто не несет креста своего и идет за мной. Включи, пожалуйста, Евангелие от Луки. Кто э, не несет креста своего и идет за мной, тут не написано, что не несет и не идет, а написано, что идет, но не несет. Также, да, написано, что он не может моим учеником быть, он не может справиться, не сможет справиться. Кто не отдал свою жизнь, вот крест для нас это может быть что-то такое, но э, крест всегда говорит о грехе и о смерти греха, да? О подчинении Иисус отдал свою жизнь на крест. И кто не отдает свою жизнь вот полностью Иисусу Христу, да, он не сможет быть моим учеником. И они э, Господь хочет отвечать на наши молитвы, да, но у него есть -то, ну, э, какое то препятствие какое-то. И ученичество что это такое? Это научиться преобразиться, освободиться, исцелиться, э, ну исцелить меня, сформировать меня, утвердить меня, жить в Божьем царстве. И это процесс. Это важный процесс. Вот э, в Римлянам написано, Римлянам 12 глава. Павел говорит, и так умоляю вас, братья, милосердием Божьим. Представьте тела ваши в жертву живую, святую, благоугодную Богу для разумного служения вашего. И слово жертва, ну, как мы понимаем в Ветхом Завете, приносили жертву в подарок Богу, да? Ну, там... Неважно, повинности там или еще чего-то. Это то, что отдавали. И поэтому нам точно так же нужно отдать себя вот в эти Божьи формирующие руки. И второй стих говорит. «И не сообразуйтесь светом всем, но преобразуйтесь обновлением ума вашего». И вот это слово «сообразуйтесь», оно, знаете, э -э, это не просто там пойти выпить с кем-то или пойти покурить с кем-то. А это вот мой образ, я, мои взгляды, моя жизнь, мои отношения. Оно такое, как в этом мире. Ну, образ. Сообразуйтесь, это значит имейте тот же образ. Понимаете, да? И поэтому Господь говорит, что наш образ, вот который есть внутри нас, даже когда мы вошли в Царство Божье, он еще похож на образ этого мира. И Павел говорит, что это не будет работать. Вы не сможете тогда жить в полноте в Царстве Божьем. Он говорит, вам нужно преобразовываться, изменять ваш образ, обновлением ума вашего, чтобы быть способными познавать, что есть воля Божья, благая, угодная и совершенная. Чтобы быть способными. Если мы э, ну, не будем меняться внутри, в сущности, мы не будем способны жна ну, понимать, знать, что Бог от нас хочет. И э, поэтому Павел говорит, умоляю вас, Представьте тела ваши, представьте жизнь вашу в подарок Богу, чтобы Бог имел эту возможность преображать нас и делать нас способными. Раньше я сам решал все в своей жизни. И когда я пришел к Богу и узнал, что такое грех, я подсознательно взял на себя ответственность изменяться. И взвалил на себя ношу, которую я никогда, ну, никогда не мог нести. И тем не менее большинство христиан несут это. То есть мы берем на себя ответственность, увидели там, узнали заповеди Божьи, есть грех, и берем на себя ответственность меняться, берем на себя ответственность что-то менять в своей жизни, что-то менять в разных сферах. Но мы не можем нести эту нож. И поэтому Господь говорит, отдайте меня в свои руки. Он говорит, придите ко мне все труждающиеся обремененные, возьмите мое легкое время. Потому что то, что Бог предлагает нам делать, оно всегда легкое. Это ничего сложного. Ну вот, например, мы рассказываем семь путей духовного роста, да? Что нужно делать? Поддерживать связь с Богом. Это сложно. Нет, я даже людям на улице говорю, если вы утром встанете и попросите у Бога благословения на сегодняшний день, это тяжело? Нет. Но вы дадите Богу возможность благословлять вас в течение дня. Если вечером, когда вы ложитесь спать, вы попросите у Бога прощения за свои грехи. Это сложно делать? Нет, не сложно. Но Иисус своей кровью сбывает грехи наши. Чтобы прочитать одну главу из Писания, уходит от 3 до 7 минут. Но если мы делаем это, мы позволяем Богу наполнять нас от источника Божьей мудрости. И тогда начинают происходить какие-то перемены. Поэтому Бог всегда то, что Он говорит делать, это все просто. Это не тяжело. Тяжело, когда мы делаем то, чего Бог не говорит делать. Нам нужно двум вещам научиться у Господа. Делать то, что Бог говорит делать, и не делать того, чего Бог не говорит делать. И в этом месте это наше самое слабое место. Мы всегда привыкли все делать сами. Смотрите, какая хитрость. Бог хочет быть Господом в нашей жизни, да? И когда вы на улице встретите людей, вам часто скажут, вы религиозные фанатики. А грех, смотрите, как он хитро действует. Он хочет, чтобы я господствовал в моей жизни. Грек не говорит, я хочу господствовать в твоей жизни. Он говорит, Юрий, ты господствуй в своей жизни. Делай то, что ты хочешь. Будь самим собой. И вот это укоренилось внутри меня, чтобы я от Бога не зависел. И получается, что я как бы сам, и когда я прихожу в Царство Божие, вот это я все должен сделать сам, оно, я с вот этим мышлением вхожу в землю Божьих обетований. Я прочитал заповеди, я услышал проповедь, я понял, что мне нужно что-то менять в своей жизни. И что я делаю? Я начинаю сам себя менять. Я беру за себя, я начинаю приводить в порядок свою семью, я начинаю приводить в порядок свою работу, и я делаю это сам. И рано или поздно, понимаете, да? Я устаю, начинаю гнуться, это тяжесть. И Господь говорит, остановись, Юрий. Делай то, что я говорю тебе делать. И не делай того, чего я не говорю тебе делать. Потому что в этом месте враг, он тебя подловит. Он тебе подсунет что-то, знаете, вот только кто из вас пробовал читать Библию по плану, да? Все, все, все смеются, да? Все, кто пробовал, смеются. Нет, все Читать Библию, все да? Знают. Слава Богу, если вы все читаете. Слава Богу, да? Но для меня это был процесс. Как только нужно почитать Библию, сразу важный звонок. Как только я вот, мы служим в школе Ишаэл, да, и это хорошая система такая, потому что нам нужно проповедовать Евангелие для нашего духовного здоровья. Но я уже знаете, скольким людям предлагал, что тебе нужно обучиться. И как вы думаете, что мне говорят? Мне не говорят, я не хочу, я не вижу себя в этом, я не думаю проповедовать Евангелие. Мне говорят, знаете, такие важные причины. Всегда дьявол предлагает что-то важное, очень ценное для нас, очень срочное. Нужно сейчас, вот именно сейчас ответить по телефону. И вот именно сейчас я не могу поехать, потому что у меня свои планы. И знаете, я хочу сказать, что чаще и чаще я стал замечать, что люди даже э, позволяют себе даже не молиться. Вот когда тебе что-то предлагают, даже пастырь в церкви, да, и люди говорят, я не могу, и они даже позволяют себе не помолиться. А что Бог думает по этому поводу? И вот у нас есть там в лекции один момент такой, что когда вы предлагаете людям обучение, и если человек согласился помолиться об этом, это признак зрелости, признак, э, ну, э, что беседа получилась. Что человек говорит, хорошо, я помолюсь. И я, ну, у меня, к сожалению, мало времени, я просто хочу в конце просто рассказать историю Боу который является миссионером в Украине уже на протяжении 23 лет. Это человек, который 16 лет отказывался от проповеди Евангелия. Он все делал в церкви, жертвовал деньги, занимался семьей, там все что угодно. Но каждый раз, когда ему предлагали э, пройти обучение и проповедовать Евангелие, он отказывался. И он приводил такие аргументы, он говорит, что мне даже стыдно признаться. Он даже сказал, я в сред по средам играю в теннис. Но, знаете, мы иногда сами себе такое говорим, что если бы мы подумали, что я потом это буду говорить Богу, ну, мы поняли, ну вообще, что я говорил. И потом, однажды, когда он согласился, к нему пришел друг, который уже умирал, попросил его о том, чтобы он прошел обучение. И он не мог ему отказать, он, он ему, даже он не согласился, он говорит, я помолюсь. Первый раз за 16 лет, сколько ему предлагали пройти обучение, он впервые сказал, я помолюсь. И знаете, как он молился? Бог, ты же знаешь, что я занят. Ты ж, ну, ты же, конечно, ты не хочешь, чтобы я прошел это обучение. У меня дети, семья, бизнес, футбол, охота. Ты же точно знаешь, что я не хочу. И вы знаете, что его Бог ответил? Он показал ему всех людей, которые за 16 лет прошли через его жизнь и отошли в вечность. И он никому из них не рассказывал об этом. И он все понял. Поэтому Бог многие вещи мог бы сделать с нами, если бы мы позволили ему взять нас в его вот эти отцовские формирующие руки. Если бы мы сняли с себя вот это всякое время, нашу заботу, суету, тревоги наши, семьи, дети, работа, э, все что угодно. И мы делали то, что Он говорит нам. Мы позволили Ему поменять наше мышление, чтобы мы могли понимать волю Божью. Мы чаще приходили бы, искали бы этой воли. Что Бог думает по этому поводу? Если тебе сложно самому найти волю Божью, у тебя есть лидер домашней группы, есть пастор, за тебя здесь в церкви помолятся, тебе помогут в этом. Но если мы в этом процессе находимся, тогда Бог меняет нас. И мы входим в эту э, землю Божьих обетований. И это важно, потому что мы созданы для этого. Бог прославляется, знаете, нет ничего такого, может это такое острое слово, но знаете, э, на школе Ишел мы все время говорим о плодах. Я вообще не евангелист, я в церкви больше сосредоточен на молодежи, на подростках, ну, на людях разных. У меня пасторское служение. Но э, я все время это делаю и люблю это делать. И я понимаю, как это важно для каждого из нас. Но в проповеди Евангелия очень важно, вот почему еще раз хочу сказать, служение э, хорошо, когда начинается со свидетельств. Что мы видим, Бог живой, Он что-то делает в нашей жизни. И мы во время этой школы все время говорим о плодах. Мы разбираем 15 главу Евангелия от Иоанна и говорим о лозе, о плодах. И знаете, ничто так не бесславит Бога как хорошая такая, прекрасная, разросшаяся, цветущая, вся в листьях, бесплодная лоза. И сегодня церковь, я хочу вам сказать, слава Богу, что она сегодня выходит на улицы, слава Богу, что сегодня мы уже заявляем о себе. Но у нас еще не та репутация, написано, что будет в последние дни. Гора Дома Господня будет поставлена во главе гор. И потекут к ней народы. Бог хочет, чтобы репутация церкви, она была сегодня, ну, ее было видно везде. Чтобы твоя жизнь прославляла Бога везде, где ты находишься. В учебе, ну, в работе везде. Но ты сам не сможешь этого сделать. Бог должен ухаживать за тобой. Он должен изменять тебя. Он должен обновлять тебя. И стоит тебе только начать идти этим путем, а вы все уже знаете это, да, испытывали это. Сразу появляются важные дела. Сразу появляется что-то срочное, сразу появляется что-то неотложное. И потом в конце дня ты смотришь, устал, ничего не приобрел, ничего не изменилось. А потом в конце недели, а потом в конце года, а потом вот, ну, как-то дальше, дальше, дальше. Нарастающая динамика. Поэтому пусть Бог благословит вас. Слава Богу, я очень рад, что вы есть, что вы выходите, что проповедь Евангелия для вас это важно, что изучать Бога, ну это Слово Божье для вас это важно, домашние группы, все, живая, хорошая, трудящаяся церковь. И я хочу вдохновить вас, идите дальше. У Бога всегда есть, что предложить нам. У Него всегда есть что-то больше. Идите дальше, прославляйте Его и приближайтесь к Нему. Дайте ему глубже туда залезть в ваше сердце. Позвольте ему еще с этой стороны обновить вас, еще с этой стороны обновить вас. Позволяйте ему. Это легкий путь. Когда мы сосредоточены на том, чтобы делать только то, что он говорит делать, и не позволяем дьяволу втягивать в нас в то, что Бог не говорит нам делать, то Господь говорит, это легко. Это не тяжело. Пусть Бог благословит вас. Всего доброго. i'm coming for